Начиналось все примерно так. Нас встретило пасмурное осеннее, весеннее, зимнее утро. Скорее зимнее, на что указывает наличие льда. Но так как зимы как таковой не было, то создавалось впечатление, что сейчас на дворе ноябрь или начало декабря. Погода в течение зимнего сезона подкидывала разные сюрпризы, меняясь каждый день. То туман, то дождь, то солнце. Но превратности рыбацкой судьбы лишь сильнее разжигали азарт. И вот мы стройными рядами в колонне по одному ступаем на мартовский лед одного безымянного озера Южной Финляндии и бодро направляемся в поисках массового скопления рыбы. Под тонкой корочкой свежего льда слой воды. Санки, словно ледокол, ломая верхний слой, оставляют после себя кривую борозду с рваными краями. Рыбалка началась с приятной работы. Сверление лунок и поимки живцов, на которых мы сегодня будем ловить щуку на жерлице. Сразу весело начали клевать некрупные окушки, ерши и платвички, в самый раз на живца. Иногда попадались окуни и покрупнее. Но вот живцы пойманы, можно расставлять флажки. Все жерлицы заняли свои места, остается только ждать поклевок, развлекаясь ловлей мелочи. То и дело скользит по серой поверхности льда. Бегом, быстрее! Все, давай сразу подсекай. Не торопись, если что, сразу.
Стравливай, она тут сильная. Стравливай. Ничего, дай ей, она сама цепится, дай погуляй. Она сейчас пойдет. Тишина. Сильно не дергай. Хорошая? Что, брать самого? Сам берешь, хочешь крюком бери. Поздравляю вас! Начало положено, теперь надо сменить живца, и можно продолжать ловить мелочевку. Вот снова флажок. Опять бешеный бег стада мамонтов и трепет ожидания. Кто же соблазнился живцом в этот раз? Размотано? Все размотано. Давай. Подсекай. Дала просто. Хорошая? Помягче, но... Не торопись. Она просто круг дала и была под лункой. Взять крюком? Да нет, так. Так. Есть. Хороший. Я говорю, здесь пятак, у меня так... А-а. Щука в этом озере прогонистая и обладает особой силой, поэтому всегда азартно ловить даже некрупные экземпляры. Зимний сезон, особо не успев начаться, стремительно подходит к концу. Из-за отсутствия морозов лед начал таять, не успев намерзнуть, так что любимая речка аж дышала промоинами. И лишь на озерах ледяной покров позволял без опаски передвигаться и наслаждаться всеми прелестями ловленной жерлицы. Thank you.
К обеду погода стала налаживаться, и сразу же в душе стало как-то по-весеннему радостно. Где-то среди густой хвои, ели и сосен весело пересвистывались жизнерадостные птахи. Легкий ветерок тихо разговаривал с сухими стеблями прибрежной растительности. Солнечное тепло мягким ковром разливалось по поверхности льда, расслабляя душу и тело. В тишине естественных звуков природы, не нарушаемой никакими грохочущими изобретениями человека, то и дело раздавалось недовольное ворчание уходящей зимы. То треснет где-то у берега ледок, то скрипнет жалобно промерзшее за месяца холодов поваленное дерево. Но злые зеленые разбойницы не давали любоваться природой. Просто есть крючок. Не прошло и двух минут, опять флажок. А? Есть. Есть. Хорошая. Хорошая? Очень. Крючок даже рядом. Давай. Прям ближе. О! О! Крючок. Если засеклась, то нормально. Хорошая. Вот. Есть. Она красавица. Ох, какая. Замена живца и на исходную ждать очередных поклевок. Рыбалка на жерлице очень азартная и увлекательная. Все время находишься в напряжении, ожидая очередного флажка. И вот флажок. Сердце бешено колотится. Никогда не знаешь, какого размера щука на том конце лески и как она себя поведет при вылаживании.
Очередная красавица на льду, а зоркие глаза уже вновь смотрят в сторону остальных жерлиц в ожидании очередной поклевки. Жадность фраера погубит. При поимке щучьи дети отправлялись в освояси звать бабушек и дедушек. Дескать, накормят окушком или ёршиком, а потом отпускают, чему родственники малышей охотно верили и радовали нас очередными флажками. Солнце клонилось к закату. Настала пора собирать снасти и выдвигаться в обратный путь. Лед за день подтаял, и под солнечными лучами даже начал шипеть. Значит, совсем скоро придет весна, предвестница лета. Вот-вот стают остатки снега, скроются реки и озера от тонкого льда, и начнется прекрасная пора цветения всей природы, так уставшей от зимы. Каждый стебелек прошлогоднего камыша, мох на гранитных глыбах валунов, весь лес замерли в ожидании пробуждения от зимней спячки, и только нетерпеливая верба, не дождавшись настоящего тепла, уже наполнила мягкие комочки первых почек жизни, отчаянно бросив вызов зиме, напевая тихую песню, песню любви весеннему солнцу в порывах теплого ветерка. Еще одна зима позади. Впереди целая весна, лето и осень, чтобы точить крючки на жерлицах и вздрагивать во сне от
приснившегося, внезапно взметнувшегося в воздух флажка.